Сила была в их руках. По сравнению с нами, абхазами, они обладали большими демографическими ресурсами. Идеология была на высоком уровне. Это я про грузин, наших соседей, которые хотели стать хозяевами на нашей земле. Они делали все, чтобы ассимилировать население, ассимилировать абхазов, но жители реки Ибедия им противостояли. Река Ибедия, когда шла война. Территориально мы были на краю. Слева должны были защищаться, и на юге тоже. 14 позиций обороняли. Всю деревню надо было охранять со всех сторон. С востока только не оборонялись, там ребята из Патрахусы стояли. Но были в деревне и предатели, несколько фамилий. Внутри села начались противостояния с мигрелами. Шония, Гигичкори, Мибония. Не абхазы. Даже не стоит их называть. Все знают их в реке. Как знаете, тогда в Бедии открыли грузинскую школу. Сельчане сопротивлялись. Женщины сопротивлялись. Агумава боролась. Но все равно открыли. Тогда секретарем Ачимчирского райкома был уроженец села Реки Котик Салия. Мы собрались 15-16 человек и пошли к нему. Рассказали, что в Реках хотят открыть грузинскую школу. Он удивился. Говорит, мои дети тоже учатся в грузинской школе. Что здесь плохого? Чем мешает? Тогда я сказал своим товарищам, мы не по адресу пришли. Вот тогда и стали мы враждовать. Это предыстория. Во время войны у нас возникла проблема с мельницей, потому что она работала только на электричестве. В реке всегда были проблемы с водой, особенно в августе. Поехали в Ткорчал, привезли материал, сделали небольшие сооружения. Стулья как-то приспособили. Но и это не помогло. Приходилось ездить в Пакваш. Это тоже было непросто. У них тоже света не было. Вот это было главной проблемой. Еще детям трудно было без сахара. Детям нужен чай, что-то сладкое. Помогли ребята, бизнесмены из Пакваш, с которыми я встретился в Ткорчале. Они дали 2 мешка сахара как раз к празднику, который мы раздали по семьям. Была у нас Аннелия Кишмария, старенькая женщина. Ее сын и внуки воевали. Один снаряд упал прямо на нее во дворе дома. Снаряды каждый день прилетали. 23 ноября меня позвали на переговоры в сторону храма. Там жил Нормания. Он сам уроженец Реки, но был на стороне грузин и работал начальником ГАИ в Гале. Был командиром батальона. Я и Реза Картава, который позже погиб, пошли туда. Встреча была назначена на 3 часа. Погода была очень плохая. Мы должны были пройти через вражеские позиции. Нас пропустили. Когда пришли на место, там был только старый мужчина. Спросили, где эти люди. Он ничего не знал.
Ждали до 5 вечера. Когда не дождались, взяли этого старика под руки и так смогли уйти. На обратном пути я заметил танки, гаубицы и пушки, где-то 4 единицы. Также старик нам рассказал, что они планируют напасть на нас и захватить село. Здесь есть один седой человек, главный у них. Он сказал, что будут нападать. Вернувшись в реку, стали думать, что делать. Как вывести детей? Автобусов нет, топлива нет. Сообщили в Скворчал, в Пакващ. Возле конторы у нас столовая была. Там и бойцов наших кормили. Опять к нам пришел гонец, чтобы мы пришли на переговоры. Это было рядом с нашей конторой, около километра. Мы снова направились туда. Их было 3 и молодая девушка. Сам Нормания тоже был. В белой бурке. Мужчины были выпившие. Разговора не получилось. Я спросил у Гены Нормания: «Как ты можешь? Твои братья абхазы, мы вместе выросли. Что ж тебе надо от нас?» На что он ответил: «Ты слышал, что в Гагре случилось? Там нашим ребятам головы отрезали и на кол насадили». Я спросил, что ему надо от меня. «Ты главный в селе, поэтому освободите нам дорогу на Скворчал без войны». «А зачем вам дорога на Скворчал?» — спросил я. «Будем вас защищать», — ответил он. На это я сказал: «Гена, я не командир, у меня другие обязанности. Ты сейчас выпивший. Давай завтра в 3 часа встретимся, а вечером пойду с руководством поговорю». Он согласился. Но перед тем, как я ушел, говорит: «Если ночью что-то изменится, встречай меня в окопах. Первым делом будем стрелять в твой дом». Я вернулся и все рассказал своим товарищам. Мы как смогли подготовились. Рано утром в 7 часов стали обстреливать мой дом. Я успел вывести свою семью. Мама моя в доме лежала. Дом обстреливали весь день. К обеду разнесли его полностью. В обед они пошли в наступление. Их было немало, но наше местоположение было выгодным. Мы сверху могли обороняться. Одного из них ранили. Видели, как его уносили. В тот день прилетел вертолет и 2 наших бойцов. Бесик Кишмаря и Юрий Кучуберия. Они привезли Птурс, чем можно было танки подбивать. С этого дня тяжелая техника не могла к нам подступиться. Грузины днем ставили прицел, а ночью обстреливали. Так разбомбили детский сад, школу. Попытки захватить село были каждый день со стороны Ахурей, Ачугары. Если бы они в Патрахуцу смогли зайти, то это было бы плохо не только для нас. Так они добрались бы до Скворчала, потом и до реки Пакващ. Наши ребята. Юрий Кучуберия поднялся, лично подбил танк и БРДМ, которые в центре Бедии стояли. Потом они ушли оттуда.
У нас был небольшой поселок, там мигрелы жили. Однако в день, когда мы проводили переговоры, 23 ноября, они ушли, мигрелы Апшилава. Хотя Апшилава разве мигрелы? Среди них жил один русский по фамилии Попович. Я его привез в село. Он был, скорее всего, военный. Нам он не говорил, но так как многому научил наших ребят, это было понятно. Его жена работала в столовой, а он позицию там держал. Сам все организовал. И вот эти жители Мигрелы знали, что будет попытка захвата села. Ночью они все ушли. Сожгли дом Поповича и ушли, где-то 5 семей. Всего село покинули 14 дворов. Тогда в Реке проживало 140 дворов. Наши позиции были очень удобными. Речка протекала посередине. Мы заминировали речку и поэтому смогли защитить себя. Когда начались первые попытки захвата села и первые обстрелы, людей, конечно, было жалко. Мы защищали рубежи, но люди не знали, что делать и куда идти. А когда стали прилетать снаряды и погиб старый человек, люди, в основном женщины, стали бояться за жизни детей, прятались в лесу. Деревню не бросали, своих мужей и сыновей не бросали. Потом, на границе кто жил, такого не видели раньше. Конечно, были перестрелки, но когда они стали наступать, конечно, люди стали больше бояться. И вправду они нас хотят уничтожить. Вот такие страхи были. Бросать деревню и мужчин, хотя они и боялись, никто не собирался. Женщины перебрались в более безопасные места, куда меньше прилетало снарядов. В основном, чтобы обезопасить детей. Конечно, люди понимали, что грузины никого не щадят. Когда они наступали со стороны Ахурей или Бедии, они разве щадили кого-нибудь? Разве думали, куда попадет снаряд и кого убьет? Враг же знал, что в домах нет бойцов, а только мирные люди. Такая ситуация была по всей Абхазии. Они хотели уничтожить как можно больше абхазов. Это была их главная цель. Потому как они себя вели, это было видно. И люди это понимали. Когда первое наступление в Бедиях было, это было 26 декабря. На Беди наступили. Это было со стороны Чхортоли. 26 декабря наступление первое, когда получилось. Чхортоли, а Губиде больше половины, все это в руках грузина было. И в Санарду, и все эти селения в руках грузина было. В Чхортоли прямо на границе они стояли с нами. Они обстреливали. Вот наверху там Ахраджара называется. Вот там жили люди, живут сейчас тоже шакевцы. Они дома оставили свои, ушли. Пришлось в других местах, там, в времянках жить. Потому что там нельзя было жить. Их обстреливали каждый день. То же самое можно сказать и центр, когда они, грузины взяли Мишвельскую сопку. Это высокая сопка господствует над всеми, если взять географически тоже. С этой сопки, даже вот где водогачка, тот квартире, почти все видно. Любой дом можно видеть. И они начали обстреливать. Ну, я не знаю, наверное, они шутили или не знаю. Они обстреливали в основном школу, клуб, магазин. Там ничего не оставили. Пекарню уничтожили наш. Парикмахерскую уничтожили. То есть Центр села, там даже мы говорили летом особенно. Там запретная зона была от моста до моста. Там ребенок пройдет, они снаряд пускали. Снаряд пускали. Потому что я сам был свидетелем. Мы трое пошли линию проводить, телефонную линию. Она запустили 4 снаряда. Когда хватало бы один тоже. Один мой однофамилец Ходжева, ему родственники жили в ту сторону, в Чхортоли. Сказали, чтобы он пришел, его захватили в Ачамчирах, сидел 5 дней. После отпустили кое-как. Еще в Агубедях живет Роберт Черкезия, тоже был захвачен в плен. Долгое время держали там, после отпустили его тоже. Это то, что мирные жители, мирные.
Сколько я знаю, дом Джинджери Гудин был разрушен во время войны от снаряда. Это точно могу сказать, потому что там наверху он жил. Снаряд попал прямо. А так многих домах зацепило. Но так разрушения такого фискального разрушения не было, но зацепило очень многие дома. Очень-очень многие дома. Ну, некоторые дома в таком месте находились, скажем, что вот фронт рядом. Не, ну пострадали дома, которые были рядом. Не рядом были, а где, которые видны были. А рядом, которые были, снаряд просто-напросто перелетал их. А рядом, которые были, они не сжигали дома? Сжигали вокруг этих. Сжигали. 3-4 дома были сожжены. Да, сами еще. Потому что, который снаряд попало, особенно бронебойни, когда стреляли, попало. А вот в Чуртоле там же абхазцы жили, как они себя вели, как они себя чувствовали? Они ушли оттуда или... Они там были? Куда они ушли? Никуда не выходили. Они там были? Они там были. Как они все это время... А что? Можно и шкуру поменять, я говорю. Временно. Хамелеон же меняет шкуру. Они сейчас точно находятся, никуда не уезжали. Те, кто был замешан очень сильно, они ушли, а те, кто остальные там находятся. Вы были замешаны, ушли абхазы? Абхазы тоже один учился у нас, помните, Нугзар Березини? С вами учился. Да, да. У нас был там один Нугзар такой в Березине, такой ярый. В нашей школе окончил, бедийскую школу окончил когда-то. Он на стороне грузины воевал. Сейчас он находится в ту сторону, далеко. Абхазия был, Абхазия, чистый Абхазия. Вот знаете, после войны уходили люди, такого у нас не было. Там 2-3 семьи, которых пришлось с ним уйти, потому что их дома уже находились на стадии разрушения. Вот эти ушли, а остальные все остались. То есть ваша деревня продолжает жить? Продолжает жить. Она будет жить еще долго. Если, не дай бог, если школу закроют, тогда она перестанет жить. На момент начала войны мне шел 19-й год. Я являлся тогда военнослужащим нашей гвардии срочной службы. Затем я находился на Гумистинском фронте. И, соответственно, во времена этих декабрьских трагических событий я также находился на Гумистинском фронте, когда и стало известно об этом страшном событии. Но с семьей я не виделся примерно еще где-то с мая месяца, потому что был на службе. Особо там часто домой ездить тоже никакого смысла и не было. Служба была срочная. Да, мы не виделись, вот если посчитать, месяцев к декабрю, наверное, месяцев 8. Вот так. Трагедия. В семье у вас сколько детей? Нас 3, я самый младший, брат старший, есть сестра. В вертолете в числе многих других мирных граждан, детей были моя мать, Нормания Светлана, супруга моего брата Татьяна Щербакова, ребенок 2 лет Аделина Гамисония и гостившая у нас девочка из России Ведерникова Ирина, тоже 16 лет. Ну, обстоятельства, сами знаете, как складывались в Благодатном Творчале. Было принято решение, чтобы и женщин, и детей отправить за пределы республики, в Россию. У невестки нашей, значит, в России, в городе Нижний Тагил, жила мать, и, очевидно, она туда собиралась, с согласованием, конечно, с семьей. О том, что мать должна была прилететь, я тоже знал. Информацию по рации там брат мне передал, сообщил. Я готовился, естественно, к встрече, думал, как бы где бы временно разместить, пока им удастся выехать за пределы. В указанный день, 14 декабря, я сидел в радиорубке, так скажем, слушал радиостанцию, следил за тем, когда вертолет вылетел. Был в курсе этих событий, и спустя примерно минут 20 в эфире прозвучало, что какой-то вертолет сбит, еще что-то непроверенная информация. Через короткий промежуток времени эта информация в эфире подтвердилась.
На тот момент, конечно, я не знал, что моя семья тоже находится в этом вертолете. Да. Конечно, надеялся, молился, чтобы их там не оказалось. Следующие там события, как вам известно, уже тела были доставлены в морг Гудовской больницы. Со мной поехали мои верные друзья и товарищи на процедуру опознания и так далее. Картина, конечно, была ужасная. На войне, конечно, многое все повидали, но искореженные тела в неестественных позах, оскалы, запах страшный. Но это все невозможно передать словами. Я среди множества погибших, которые были размещены в зале морга, нашел и опознал ребенка. Она практически была без ожогов, даже вещи были целые. Опознал мать, она тоже была узнаваема. К большому сожалению, я не смог опознать невестку нашу, Татьяну Щербакову, и гостившую у нас девочку Ирину. В последующем, конечно, было принято мной решение, потому что здесь никого из родных моих не было, о том, чтобы, конечно, предать их земле в парке в городе Гудовод, где они по сей день покоятся. А вот эта девочка из России, которая гостила и оказалась вдруг в такой ситуации, родители, детей, они Позже, где-то в 95 году, я ездил к ним в город Нижний Тагил, возил соответствующие тоже документы о гибели. Им детали и обстоятельства смерти своего ребенка не были известны. Они все же надеялись, что она жива и, может быть, где-то потерялась или никак до дома не смогла доехать и прочее. Конечно, для них была страшной трагедией, страшной неожиданностью. И после этого они тоже прожили недолго, я просто знаю. Они тоже были не молодые, буквально там, в течение года-двух. Они тоже ушли в мир иной. Ну, пользуясь случаем, хотел бы обратиться к подрастающему поколению, обратиться к многим людям, которые желают стать нашими гражданами, проживают здесь, чтобы помнили и знали, какой ценой была добыта победа, была пролита кровь не только бойцов, защищающих Родину с оружием, но и кровь невинных людей, детей, женщин, стариков. Эта страшная трагедия 14 декабря показала всему миру, хотя, возможно, мир, имею в виду западный мир, который поддерживал политику Грузии, не был заинтересован придавать широкой огласке эти факты, но все же, если это не геноцид, то тогда что считать геноцидом? Ну, вам 19 лет было, мать тоже, наверное, была немного молодая, наверное, женщина. Ну, на тот момент моей матери было 42 года. 42 года. Вот после этого случая, тем более Гудауд рядом, родственников не было, да, вы говорите, что были друзья. Как дальше ваша судьба сложилась? Вы вернулись на фронт? Да, конечно, я вернулся на фронт. Меня оберегали, поддерживали мои друзья. Я
хотел бы их назвать. Но непокойный, он погиб к концу войны. Гурам Генаба, это мой друг, брат. Из живых могу назвать, конечно, это Рома Матуа, конечно, это Гиви Ачба, это Аслан Матуа, мы его Панчо называли. Ну и многие другие, которые просто не дали мне пасть духом, помогли, наверное, мне сохранить тоже жизнь в какой-то степени. Вот я их заботу всегда ощущал на себе. Отец ваш после случившегося, сколько он жил? Отец прожил тоже несколько лет, и он в возрасте 60 лет умер. Такая ситуация. Ну, к началу войны я 9 классов закончила. Вот, после, ну, там война была, мы носили солдатам покушать тоже. Вот когда сказали, То есть вы что... оставались дома, в беде. Да. Мы перешли уже в другой дом к дяде, потому что там разбомбило, и мне стало интересно, ну, как это было все, и я с сестрой младшей поднялась туда. Дом, естественно, был разбомблен, и мы пошли Ваш уже... дом? Да. И мы уже пошли другой дорогой. А так как я леску на растяжке не заметила, сестра меня позвала, и я зацепила леску, ну, платьем зацепила леску и взорвалась. После чего, естественно, я ничего не помню. Видимо, потом меня отвезли в Ткварчели. Я не знаю, что там происходило, но после нескольких дней, после того, как первый вертолет взорвали, на втором уже меня увозили в Гудауту. А там нас в реанимациях было 9 человек. И я только одна выжила из них. 6 месяцев я не могла разговаривать, ничего. Ну, памятью немножко плохо было, но потом понемножку я уже начала возвращать свою память. Не совсем, конечно, все вспоминается, да, и не очень охота вспоминать то, что было. Ну, я инвалид 2 группы. А чувствуете себя все эти годы как? Я болею эпилепсией, потому что у меня после раны в мозгу осталось еще 2 осколка. Я раньше падала, но сейчас я принимаю лекарства более крепкие, и мне это уже помогло в обморок не падать. Я уже 2 года почти вот в обморок не падаю. Но вы собираетесь оперироваться? Это невозможно, потому что вот человек, который, ну, врач, он сказал, мол, тебя оперировать нельзя. Эти осколки находятся в мозгу. И я, говорит, 100% не имею говорить 1%, что ты живая останешься. С самого начала войны я была в деревне. Из Реки мало кто уехал. Все были в своих домах. В день начала войны мы были все на работе, в конторе. Как положено, в 9 часов вечера приехали люди с зарплатой из города и сообщили, что видели много танков. И сразу пошла весть, что начнется война. Все говорили, именно начнется. Никто не думал, что она началась. Никто не верил в это. Вы знаете, Мариана Лабахуа, он тогда главой села был. Он позвонил и сказал президенту: «Как? Не может быть!» — ответил он. «С начала войны наше село не трогали. На нас напали только 2 октября.
Вот тогда мы столкнулись с ними вплотную, так как все наши дороги пересекались. Тогда одним из снарядов убило пожилую женщину Кишмария. Это был первый случай. На следующий день, 3 октября, убили еще одного жителя. Наши мужчины хорошо защищались в село. Погибших было немного, но сожгли много домов. В селе проживало немало грузин. Были и те, которые уехали. 12 семей уехали. В ноябре жителям удалось пережить войну, но после войны многие погибали, особенно дети. Мальчик возвращался со школы и подорвался на мине. Лабжани Лаша, единственный сын, был в 3 классе. Что-то увидел, бросил камень и подорвался. После войны люди не знали про мины. Их было много. Ребенок откуда знал? Это было сразу после войны в 93 году. Мины не успели убрать. Еще одна семья Абшилава подорвалась. 3 человека. Отец, сын и племянник. Все Абшилавы. Дети были совсем. Одному 14, другому 16. Тот, кому 16, всю войну вместе с отцом защищал село, а погибли вот так. Конечно, люди пережили страшное. Никто не уехал. Когда снаряды прилетали от границы, люди перемещались, но дома не бросали. В один из таких дней ранили 5-летнего ребенка Мираба Кишмария. Ему помощь сразу оказали, его сразу повезли в Тхварчал. Внутренние были у него ранения. Слава Богу, он жив и сегодня. Постоянно бомбили нас, не жалели снарядов, но они боялись наших бойцов, их смелости и не решались нападать. А Хурей и река совсем близко. Грузин много проживало, и сейчас они живут, но остались те, кто воевал на нашей стороне. Ничем нельзя их упрекнуть. Основная часть наших соседей, мигрелов, стали против нас. По ночам они кричали с сопок: «Все равно вы ничего не добьетесь, сколько сможете обороняться». Докуда сможете пойти? Ваши лепешки, которые в сапогах имеете, вам не помогут. Мы вас захватим все равно. Пропустите нас, дайте дорогу, мы вас не тронем, нам нужно в Тхварчал и все. Какой абхаз мог это стерпеть, кто свою родину любит? Среди них был выходец села Река Нормания. Помню его на одной из сопок, как он стоит в белой бурке. Рано утром, чтобы его все увидели, крикнул: «Докуда сможете пойти?» И стали стрелять. Он родился и вырос в нашей деревне. Во время войны мне было 5 лет. Мы находились в Река, Чамчирский район. И как бы возраст маленький, но запомнил многое, там касающееся всех. И, конечно, меня. Это было 26 июля 1993 года. Как обычно, мы пообедали дома. И я с сестрой, у нас был родник. Сестра на 11 лет старше меня была, ну и 15-16 лет было. Как мы живем на самом высоком месте, считается у нас в деревне Сок. Родник у нас был чуть пониже, ну метров 200, наверное, от дома. Вот мы с сестрой пошли за водой, и пока сестра набирала воду, как бы я там игрался, и
ранили снайпером. У нас дома была позиция как бы окопа. Там ребята все стояли наши, потому что наблюдательность была хорошая. И на другой стороне стояли и они. Там тоже вот так вот идет холм в длину. И оттуда все было видно, потому что там напрямую, наверное, расстояние было где-то 1-1,5 километра, самое больше. Живот попал. Что потом было? Потом, конечно, сестра закричала, позвала родителей. Ну, в военное время не то, что там транспорт или что-то даже. Мы питались кое-как. Там сосед наш, дядя мой, Зураб Вы, наверное, Кишмаря. чувствовали боль, орали, кричали? Не, честно говоря, боли я даже и не помню, но факт то, что было, что горело, это запомнилось. Потом у нас есть там медсестра наша спасительница Кучпери Аламара. Но она от нашего дома 3 километра живет. Машины нету, транспорта нету. И дядя мой, Зураб Кишмаря, схватил меня на руки и бегом понесли туда. Там, конечно, первую помощь оказала. Бегом надо было 3 километра пройти. Ну да, больше как. Больше никакой помощи не ожидалось просто. И когда принесли туда уже меня, там оказала первую помощь. Но это не помогало, потому что пуля была внутри. И транспорт был, но что топлива никакого не было. Ни солярки, ни бензина. И родной брат моего отца, Лори Кишмария, имел под землей закопано 20 литров бензина на всякий случай. И когда он узнал, достал этот бензин и уже на машине меня доставили в Ткварчели. В Ткварчели тоже ничем не могли ничем помочь. Там первую помощь оказал врач мой, Миндиашвили. Потом уже на 2-й или на 3-й день на вертолете отправили в Гудаутский госпиталь. Там уже сделали операцию и сделали. А что вы еще помните о войне? Вот как вокруг люди, старшие себя вели, что происходило вокруг, как вы тут? Ну, происходило, что это было ужасно, конечно, потому что у нас в деревне как бы мы в кругу сидели, с этой стороны начинают стрелять, убегаем туда, оттуда начинают стрелять, убегаем сюда. Не было даже чем сопротивляться, никаких, только ружья были, никаких автоматов не было в начале, ничего. Потом спокойнейшие ребята один автомат прислали из Ткварчели. Да и вот так вот мучились ребята все. Зима была ужасная. В окопах сидели в грязи, в снегу. И вот так вот защищали. Ну вот 5-летнему ребенку, наверное, хотелось, да, вот что-то поесть вкусное, сладкое, да? Об этом, Что-то помните? ну, вкусное, самое вкусное у нас было, конечно, жареные яблоки, которые мы делали, потому что даже на кукурузное поле невозможно было зайти, увидев, что женщины заходят на кукурузное поле, они сразу начинали обстрел, не запускали никого. И ночью кое-как, и вот так вот, мучаясь в снегу, кое-что добывали. И было все дружно. Вот это спасало, потому что у нас деревня небольшая, но все были дружные, все вместе. Там принесут хлеб, там булку хлеба, например, делили на всех, не то что сладкого, даже кушать было нечего. Родители старшие ходили в Ткварчели, там какую-то помощь раздавали.
в неделю раз. И вот это вот как-то. Ну а вот когда ранили, маленькие совсем были, вы думали тут о смерти, боялись Да, или... Нет, честно говоря, нет. Даже и в мыслях, наверное, не было. Это уже сейчас, когда задумываешься об этом, обо всем, уже понимаешь. А тогда просто даже не знаю, как сказать, потому что ранили, но я сам даже не понимал, потому что то туда тащат, то туда потащили, то вертолет. В этом вертолете было просто ужасно, потому что в Скворчеле было столько раненых, даже в вертолете хвостовой отсек, даже он был забитый, там без руки, без ноги, все перевязанные, раненые. Ну, вот эти моменты все запомнились. А после того, как меня уже оперировали, мы жили в Скворчеле до войны, как бы, мы вот переехали, и началась война сразу. Ну, наши вещи все были в Скворчеле, и со мной поехал отец, а мать с сестрой остались дома. И мать пошла за вещами, как бы, принести вещи кое-какие. Ведь когда тебя отправляли в Гудауту? Да, я уже был в Гудаутах, мне операции уже сделали, все, и потом уже как бы должны были меня привезти домой. Мы просто ждали там, чтобы все урегулировалось с этого момента. И мать решила пойти в Скворчеле за вещами, там мои вещи, привезти. И тоже подорвалась на мине. Множество операций перенесла. Почти 2 года ходила с завязанным животом на улице, потому что сразу как бы нельзя было делать вторичную операцию. И 3 операции перенесла. Это уже было конец 93-го года. У меня дядя жил в Гаграх, в Нововаренник. Он уже на своей машине привез меня домой. И было очень сложно, потому что в Гаграх как бы там совсем по-другому все было. Ну, приехали, там уже были целые руины, потому что, как я рассказывал, там у нас была позиция. Прям за домом на участке. И 15 снарядов в течение там часа-двух. Полностью разбомбили дом, участок, все разрушено, все разбомблено. Пришли, уже было, конечно, ужасно на все это смотреть. Всех помню, очень много ребят, молодых. Один подвиг, конечно, незабываемый, то, что сделал наш однофамилец тоже, Арушан Кишмария. Они жили как бы на самом краю деревни. Последний дом был их, а уже дальше стояли грузины. И в числе их были те же грузины, которые жили до войны с нами там. И он, бедный, пошел на кукурузное поле, потому что детям было нечего кушать. И когда он пошел на поле, это от дома было, наверное, метров 700-800, а дети, жена, все находились дома. Воспользовались тем, что он был один и без оружия. Хотели его поймать, подошли уже к нему близко. И как бы хотели захватить эту семью вместе с детьми, поставить их вперед и таким образом зайти в деревню и захватить, потому что сейчас не каждый решится уже стрелять, когда идут впереди дети. И хотели воспользоваться этим, но он, бедный, сразу начал кричать домой своим детям, жене: убегайте,
быстро. И когда он начал это говорить, его уже там пристрелили на месте. Даже там потом была такая сложная ситуация, даже не каждый там в деревне, что у нас 70 дворов, не каждый смог оплакивать его. И сразу на второй день пришлось его похоронить. Таких подвигов много, очень много ребят молодых погибло у нас. Тогда вы так понимали, как сейчас? Нет, я, честно говоря, ощущение было такое, было жалко, конечно, потому что он был такой человек, он постоянно приходил домой, всегда игрался со мной. Деревня Бедия до войны жила неплохо. Социальное положение людей было хорошее. Была новая школа, дом культуры, гостиница. Во время войны много объектов пострадало. Снаряды везде падали. Школу и дом культуры разбомбили, дома людей разбомбили. Прямо под снарядами никто не погиб, но от последствий умерли многие. Во дворе Дерента Шадания упал снаряд. Осколки попали в его мать, и она умерла. Точно так же погибла мать Пети Чулария. Она тоже от ранения умерла. Был такой Сергей Шакая. Его сестра жила в Агубедии, в соседнем селе. Вот там на высоте Мшуэл грузины сидели. Он пошел ее навестить. Его поймали и месяц держали в плену. Хотели обменять, но не вышло. В итоге вернули мертвым. Когда началась война, еще одного жителя Бедии, Колю Горгондзе, остановили в Дранте. Когда узнали, что он абхаз, 2 месяца держали в плену в тюрьме Дранты. Но потом отпустили. Да, он и сейчас жив. В Чхортоле, рядом с нашим селом, есть стратегического значения высота. До начала войны наших ребят предупреждали, чтобы не показывали нашим соседям, грузинам, что есть оружие. Осторожно, не показывайте чхвартальцам, что у нас есть автоматы, говорили. Но мы не могли поверить, что чхвартальцы пойдут против нас. Мы были соседи. Все делили пополам, и горе, и радость. Мы не верили. А потом эту высоту заняли грузины, и оттуда обстреливали наши дома и людей. Конечно, люди испытывали во время войны лишения, привыкли к ним, но все, что имели, делили между собой. Я вспоминаю, что люди говорили с самого начала войны. Все верили в победу. Если даже кто-то не верил, не решался озвучить это. Мы проиграем, ничего не получится, никто не говорил. Да, верили, что победа будет за абхазами.